И всем привет! Вы на канале Star Ark, и мы проходим сборку по зомби апокалипсису. За кадром я майже поднялся до верху этого здания, нашелши пару тайников, и сделал такую мини-цей, мини базу на которой мы будем дальше развиваться. Тут я сделал пару печек, сделал рассортировку по сундуках, Пролутав повністю все, що до цього долутав. все. трошки зайшов у цю, е, больницю, уже її долутав теж. Бо тоді ми шукали тільки цю. Ресурси тут ті блоки, такі блоки. Кстати, в больниці там не йшов цей і в другу це купив. тут вже амулети, броня, патрони. До речі, на первом этаже, кто буде эту сборку проходить, есть, э, с противоположной стороны, там, до да, лестницы, на первом этаже есть склад типа охранная комната. Там очень много патронов будет и всего подобного. Так, сейчас выберем патроны. Так, я начал намірно переходить временно. Потому что было тільки логи. Так все есть. Тут уже 11 дальней. Четыре дня осталось 2 РД. Тут біля Лаву ОСР, так нам пригодится. Так броня у меня так не менялась. Ну что ж, погнали. Среднем туннель там. Угу. Красивый. Так. Что за песок такой? А, за кольцеет Я понял. Так, для создания. Еще некая поднимаемость. Так. Так. Нет, не сюда, да? Мы сейчас э, по войне будем надо лутать последние этажи, я вам покажу до тайнички. до на самом уровне А, то есть на самом уровне должен быть тайничок. Так. Сейчас хорошо все на уровень. Их так тут много, что это капец. Так. Есть. Уже все слишком высоко на эту секунду. Наверное, пока он не отвлекает нас. Но есть подозрение. Да, на нижний уровень. Я слишком высоко поднялся. Да, все. Вот так выглядят склады. Тут дофига патронов броня, рупра Кстати, есть целый кузнеца. Я их точно не брал. Кроме инструмента не хватало. инструмента Так. А, кстати, они здесь используются. Нет. Тут на воду не отправили. Прикольно. Так, шо у нас тут? Продовольчий запас, это хорошо. Так как я уже давно у нас веркусь захода, так как владелько справа. Да, тут довольно много всего есть. Живик. Да, это трошка. Так, цередная аптечка. Экстренная медицина. Так. Угу. броняша по броне а старшая по находам, так ухотнича анархисты так такие медичка. осталось только это предвидено дойти и дальше на броне третьего уровня я скорость, я вот и человек, я сила. Кстати, требую продвинуть, и ты впустишь. Я уже ничь. Так, да в том, что здание таки важку лутать из обилия зомби. Плюс девидосима. просто або втыкаешься в такой вещи как невозможности пройти кстати давайте сверху начнем так ладно колоться ладно а, все нормально так есть забор Да что это за установка? молния отвод. Надо предпочитать почитать при нем. Так. Угу. Так, О, железо. Пойдет. Нам треба богатенько будет и в уже начинать шукать так как там можно будет потом патроны на конвернуть все поставить ленту. это экосистема. Так, Это хорошо, что такое есть. Тяжелый инженерный блок. Кстати, а это тяжело крафта вся. Не ведомо пока. Ну, достаточно тяжеловато. А, подожди, это... А, электрум. Ага. Ну да, ты тяжеленький крафт и что ты нужен а, ладно так все глянем что там изо у нас а я догадываюсь мы сейчас будем умирать много Так, так, жители быстро берем. так, опа, ломаем, проходим, ломаем. Так. стоп это житель Ладно, мне показалось. Так, так. Да не, не показалось, все-таки. Да здесь хода, но его никак не видно. Наветик. Капец денег. Никакого надо будет. Так. Да, тут дофига всего еще есть. да, я только приболел. Господи, сколько тут вещей. Рататуй, сытость, господи. Oh, да, это богато, это круто. А ну а, хорошо а остальные. Ничего. Да. Господи, сколько тут же еды я потом сможу просто в шахты не вылазить и а чисто добывать и все вот а это уже что паста с э, крикадельками господи на да. еды можно набрать дофига и троха так угу. О, аптечка. а понял уже на аптечку места не так. А это как газ? Не, не считается. Жаль. Ну, даже хорошо найти здесь тут газ маска, чтобы и самому не крафтить. Ё-моё. У меня уже не нема. Опять. Да, сейчас я дофига все знаю на Так. Это вся комната? Да, это, это комната. Вот, это куда у нас? Ага, понял. Все я забрал, я не забрал? Так, тут я все забрал. Значит, да. Спускаем все вещи. Двери все мы, короче, закрываем. Меньше зомби будет у нас. Так, у нас сложность нормальная. Так спортивный комплект

пусть выдвигают сколько брони сколько всего не нужно а сами мне тоже не нужны патроны мне, бумага все остальное надо все я... вот еще радио везет и будем отступать уже на свою базу на да. На базі у нас більш-менш все спіл. Тепер ми зараз беремо і сортуємо нам треба. Все це... Ну, сортіровку я зараз закінчую за кадром. Так. І у нас закінчилось все, ми все сортували. Тепер у мене в планах почати вже потроху приїзводство. Что мы тут? Ну, это, кстати, заберем все награды. А -а -а. Ну ладно. Так, мне треба обработка деревины для этого, треба глина, коксовая печь и кризита вот эти будут нас перезасывать факелов и подобное. Так, ловушка и оборона, что нам треба? Креша, их до смерти, турели, банка пороха, форма для патронов, ага, сейчас форма, ага, понял, автоматизация патронов, ага, И -и. давайте пока начнем из этого, вот так, надо перья, СМК, ох рубашка СПР 556. Так, э, теперь берем еще на 45ку и патроны 556 у меня есть внутри магазина и 45ка. Так. Hago. Все есть. Так, мне требуется маска для початка, Свинцова пластина. Ага. Э, пластина, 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 пластина треба, металл, свинец и палка. Так, теперь пробуем вот так. Я понял, я кстати робот самут. Ну, вот. Так, подожди. А, веревка. Так. Мне ну, буду проще уже на так рецепт. Так. Зарбальдает И мне треба. Ага, стекло. Стекло тут есть. И так я так. Да, фильтр. Фильтр у нас 6 штук. еще есть еще одна больница, так можно будет и все. Есть. Ничего себе. А она это хилин, вода, установка для извлечения серы, господи, охрана и Ну да, Вот эти яйца будут лучше рубиться. А нет, тут тоже требуется Я понял, надо в этом механизме уже начинать потроху рубить. Ну что ж. Газмаска сделана, а на саре думаю отправлюсь в пустошь, а наша саре заканчивается И всем пока! Ставь лайк, подписывайся на канал, и если кто-то хочет по разным проходить тренировки, то я на команду Еще приятно, если нужно зайти в дискорд, а можно посмотреть под видео, что вы хотите в команду а потом там вот в любой чат дозволен написать в Дискорде. Ну, а всем, всем пока.